Здравствуйте. На машине появился, ну как бы он достаточно давно уже появился, но тем не менее появился какой-то непонятный стук. Вот хотел бы посоветоваться, что это может быть за такой стук. Значит, если еду накатом или еду равномерно, то все нормально, абсолютно нормально. Но если выжимаешь газ в пол, то откуда-то снизу справа, это Volkswagen транспортер 2.5 дизель, 2000 год. Так вот, откуда-то снизу, справа, спереди идет стук. Звук из салона, вот, блин, даже не знаю, с чем его сравнить. Ну, как будто взять вот две деревяшки, две биты деревянные, скажем так, и вот слегка постукивать ими друг по другу. Что это такое может быть, фиг его знает. Уж лазали и там, и сям, и подвеску смотрели. Не знаю. В общем, может, у кого-то такое было, может, кто-то знает. И дальше я сейчас продемонстрирую этот звук. Послушайте. Сейчас вот равномерно еду. Газ в пол. Газ отпустил. Причем хочу заметить, что скорость, с которой я ехал, когда снимал видео, была километров 50 в час. То есть я примерно с 50 разгонялся. Хотя если из 60 или с 20, с 30 разгоняться, в принципе, звук такой же, только частота меньше. Или больше, соответственно. То есть чем быстрее, тем частота ударов больше.